Здравствуйте, друзья! С вами сайт bestbinar.ru. Сегодня будем рассматривать торговую стратегию «Попутный ветер». Это индикаторная торговая методика, которая реализуется на всех активах и подходит под 30-минутный таймфрейм. Вот так выглядит ее график. Логика этой системы основана на поиске ранних разворотных точек и последующей торговли в направлении доминирующего тренда. Более подробно о концепции данной стратегии вы можете посмотреть в статье к данному видео. Чтобы начать работу, откройте терминал MetaTrader 4. На свое усмотрение выберите любые валютные пары. Если вы сочетаете трейдинг с другой деятельностью, мы рекомендуем использовать не более 3 инструментов, поскольку вы не будете успевать отслеживать все сигналы. Установите 30-минутный таймфрейм и скачайте файлы торговой системы. Они идут в статье. После этого откройте раздел «Файл», «Каталог данных», дождитесь появления окна. Если у вас окно появляется долго, это значит, что вы пробуете разные торговые стратегии и ваш терминал перегружен. Удалите из папки ненужные шаблоны и индикаторы, тогда MetaTrader заработает быстрее. Далее, когда вы скачаете файлы торговой стратегии «Попутный ветер», у вас появится вот такая вот папочка «Индикаторы». Открываем папку MQL4 в MetaTrader и смотрите, в папку Indicators вы переносите все скачанные индикаторы, в папку Experts, вот она, переносите файлы Experts. Это важно, поскольку без этого у вас не будет отображаться шаблон. После этого вы переносите в папку Templates готовый шаблон торговой стратегии «Попутный ветер», перезагружаете терминал, выбираете раздел «Графики», «Шаблон» и находите нашу торговую стратегию. Если все сделано правильно, у вас появятся следующие индикаторы. Zigzag Arrow – это стрелочки зеленого и красного цвета. Они показывают разворотные точки. Это ранний сигнал, который будет помогать нам ориентироваться в торговле. Далее простая скользящая средняя, она идет с периодом 15, показывает тренд, ей помогает линия Swap Direction Line, или в настройках индикаторах она подписана как Trend Line. И индикатор MBFX Timing. Это системный фильтр, который будет помогать убирать все ненужные сигналы. Теперь давайте посмотрим, как эта стратегия работает на практике. В первую очередь мы смотрим, чтобы появилась зеленая стрелочка. Это указывает, что рынок развернулся и готов к новому тренду. Далее мы ждем, когда линия тайминг окрасится в желтый цвет и начнет возрастать. В этот же момент контрольная свеча должна закрепиться одновременно над этой линией MBFX Timing и над линией скользящей средней. Желательно, чтобы обе линии возрастали под четким углом. После этого мы проверяем линию MBFX Timing, она должна возрастать и быть окрашенной в зеленый цвет. Если все условия выполняются, отмечаем контрольную свечу, на следующей свече входим в позицию и выставляем рекомендованный период экспирации. В данном случае это 6 свечей. Далее, вы не торгуете в направлении продаж до тех пор, пока не появится красная стрелка индикатора зигзаг. Это важно. То есть далее отслеживать сигналы по тренду, однако в приоритет ставьте только сделки на покупку. Если хотите, можете ограничиться только первым сигналом, который вам дает данная стратегия. Это ваше решение, поэтому смотрите, как вам удобнее, так и торгуйте. Хотите чаще, торгуйте в направлении всего тренда. Хотите реже, используйте только первый сигнал. Однако используйте только входы на покупку, когда появилась эта стрелка. Если появилась красная стрелка, далее вы будете рассматривать только сделки на продажу. После ее появления дождитесь момента, когда линия Trend Line будет окрашена в красный цвет, начнет убывать, и свеча окажется под этой линией и под убывающей линией Moving Average. Смотрим на линию MBFX Timing, она должна убывать и быть окрашенной в красный цвет. Все условия соблюдаются, на новой свече входим в позицию и выставляем рекомендованный период экспирации.
В одну сделку мы не рекомендуем вкладывать более 1% от депозита. То есть, если вы используете $100, то одна сделка у вас может быть не более $1. Так вы сможете научиться торговать даже с абсолютного нуля и не понести серьезных финансовых убытков. У большинства новичков не получается зарабатывать на бинарных опционах, потому что они не пробуют, либо быстро переключаются на стратегии. Мы рекомендуем вам выбрать эту систему, хорошо протестировать ее правила, выбрать потом подходящего бинарного брокера и начать торговать. Не отказывайтесь от стратегии после первого проигрыша, такое бывает. Научитесь торговать, освоите азы трейдинга, только после этого делайте вывод. О том, какие выводы вы сделали, напишите о них в комментариях. Спасибо за просмотр, до новых встреч в эфире.